Наш фонд и Турбот разработал программу о рациональной доставке гуманитарных грузов во все регионы Украины. На сегодняшний день мы доставили вторую 20-тонную машину в город Мариуполь. В этом машине был сосредоточен груз для разных слоев населения. Там была и медицина, продукты питания, помощь для больниц. Этот проект нужен для того, чтобы Национально начать использовать средства, которые волонтеры просят у людей, которые помогают на доставку гуманитарного груза, и чтобы этот гуманитарный груз был доставлен до тех мест, где он нужен. Мы это все сортируем, мы это все перематываем, мы это все перевязываем, для того, чтобы абсолютно вся гуманитарная помощь пришла целая. Мы это все пересчитываем, перепроверяем, грузим дальше в машину, Машина у нас, э, ну, фура, да, 20 тонник полностью забитая. И далее у нас идет сопровождение этой машины. То есть машина доезжает от пункта выезда Киева и прибывает она конкретно на сектор М в том же состоянии, все в том же виде. Находимся мы сейчас в Мариуполе уже третий день. Первый день мы приехали, конкретно мы разгрузились. А на второй день вчера мы приехали по передовой, посмотрели потребности какие вообще есть на самой передовой. Одно дело, когда штаб подает заявку, другое дело, нам нужно было посмотреть, какие у ребят запросы, что они хотят, что они получают, что они не получают, что им необходимо, а что им в следующий раз не вести. Потому что иногда мы привозили то, что им не нужно было, нужно было кому-то другому. Поэтому мы для себя уже сложили четкий список, кому что нужно, и кому уже с четко рассортированным гуманитарным э, грузом ехать. В Мариуполе уже в Черговую приехала молока. Фура із вантажем з гуманітарною допомогою для Збройних сил і е, організували привезення цієї допомоги е, фонд підтримка і турбота і громадська е, Дарницька громадська варта. Але допомогу оці от 15 тонн вантаж збирала велика кількість волонтерських організацій. Тому я дуже вдячна нашим київським волонтерам за те, що вони ставляться по сучасному, намагаються вибудувати логістику таку, як це працює на заході, шановні жителі України, Хватить бути диванними патріотами, які з бутилки пива сидять на диванах, возять телевізора і розказують, як воно все погано. Е, кидайте це погане діло, давайте разом допоможемо нашим бійцям в зоні АТО і скоріше закінчимо цю війну із нашим сусідом, із нашими. Не можна сказати, не товариша, ну так що хватить, сидіти возле телевізора, давайте щось будемо раз, діяти разом, це прискорює закінчення війни.